день рождения GMMG. Я очень рада, что со мной здесь мой спонсор Ирина. И хочу спросить, Ирина, на этом празднике какие пожелания нам всем, вашей команде? У меня такие пожелания моей команде, чтобы она была еще дружнее, чтобы не боялись учиться, не боялись развиваться. И также вместе обсуждали все новшества, какие хотим внедрить в нашу программу, работу нашей команды. И также продолжали размножаться, увеличиваться в размерах, и чтобы больше людей знали о таком холдинге, который приносит доход людям. И неважно, какой возраст, какое занятие у человека, любой может здесь найти свой метод заработка. Спасибо Татьяне, она очень замечательный лидер, официальный спикер компании, поэтому я ей желаю расцвета ее команды, дружной, чтобы у нее все получалось и радовало наступающим Новым годом. Спасибо большое. Я уверена, что у нас всех получится. Это настоящая компания. Здесь очень много уже партнеров и будет еще больше. Ведь у нас только все начинается.